Это 4-я часть по природе. Здравствуйте. Да. 5 минут уже было. О, уже 4-я часть. Не знаю, походу эта поездка 10 частей будет. Да? Не знаю. Классно. Не знаю. Хотя можно сейчас я просто все выключу, и потом, когда мы приедем, начнем эту 4-ю часть. Ладно, так и сделаем. Все, пока.